Всем приветик! Это не новый влог, это влог от предыдущего еще дня. Ну, потому что я не могу выкладывать очень длинные влоги. В общем, поделить опять решила. В общем, это вторая часть. Ксюша готова прямо так в баню ехать. Главное, одежда тут. Да, Ксюш? Да? Да, баба. Папа кушает. В магазине купили кваску для бани. И сок, компот, Ксюша. Приехали. Мне кажется, тут цветы, они будут, наверное, до октября цвести. Какие они огромные. Я пошла посмотреть грушку. Так интересно мне. О, какие игрушки. Ха, прикольно. У нас раньше не было нигде груш. Такие тяжелые прям ветки. Как они вообще их выдерживают? Ну-ка, грушка. Качается ребенок. Ребятенок. Да. Теперь она качает маму. Тоже будешь садиться? Ой, дождик какой пошел. Такой ветер вообще поднялся. Даже не знаю, мы сейчас хотели в лес сходить, погулять. В общем, подумаем еще. Я пока жду Ваню, он топит в баню. Ваню сейчас затопит, и мы пойдем гулять в лес. Ну давай. Нашла тебя? Ой. Дрова-то хорошие, да? Да, скош. Да, это Ваня говорил про морковь, что вот сколько моркови. А Ваня сюда зашел и даже ее не заметил. Наступил еще, наверное, на нее. Нашла улиточку. А с чем тебе помочь? Несу дрова, да. Только не буду проходить. А то у меня кроссовки долго снимать. Поесть хоть. Ягод. Они уже подмерзает. Холодно, потому что... У меня грязная куртка, потому что это лесная куртка. У нее рукава уже не отстирываются. Я специально такую одела. О, какой-то мужчина тут говорит, надо в лес идти. На чили, на расслабоне. Да, на расслабоне. В общем-то, мы зашли в лес. Грибов. Во. Ваня шутит. На самом деле нет уже у нас никаких грибов. Мне очень жарко, я расстегнулась. До бутылки там валяются. Фух. Мы просто пошли погулять, Вон, потому что... грибы, смотри, иди быстрее. Где грибы? Нету грибов. Мы пошли просто прогуляться по лесу, потому что скоро будут заморозки, скоро будет снег, потом, ну, в общем... Так что мы решили сходить уж так. Пока хорошая погода, пока солнышко, пока так тепло. Вот этот человек вообще ходит за мной. Подглядывает еще. Фух. Сейчас погуляем, а потом пойдем в баньку. Сейчас покажу вам красивый осенний лес. Смотрите, как у нас красиво. Облака. Мы подальше решили зайти. Может, будет какой-нибудь красивый лесок. Да, конечно. Мусора очень много. Это просто лес. Тут все ходят. Да, костерчик-то нам не нужен. Кора. Она, наверное, влажная. Самое то. Солнышко там светит. Это я на самом деле захотела пойти в лес. Не знаю, мне нравится осенний лес. Он такой красивый, какой-то не совсем такой. Поэтому я вот решила сходить. И Ваню уговорила. Но
шел дождь весь день, поэтому Ваня не хотел, все нас отговаривали, но я настояла на своем. Смотрите, это маленький такой сооружение, башенка. Тут даже газетки есть. Пока мы не встретили ни одной даже поганки, вообще ничего, но мы прямо вглубь не заходили леса. Но у нас уже просто очень холодно ночью, поэтому вряд ли что-то есть, даже поганки вряд ли уже. У нас заморозки прям такие, иногда даже град идет. Наш мини-костерок. Не переживайте, у нас даже есть с собой вода, мы все это потом затушим, как обычно. Ой, дымовуха разгорается. Дым кружится, летает, летает. Ну, снег так-то кружится, но у нас дым. Так, и мы уже продвигаемся дальше. Тут таким березкам небольшим. Тоже очень красиво. Да, грибов вообще... Ой, боже мой. Ваня вечно меня пугает зачем-то. Ой. Не, вообще, даже поганок уже нет, вообще ничего нету. Только листочки, да, деревья. Тут в основном все березовые леса. Сейчас пока что. Ваня, это твой посох? Так, эти палки стучат под ногами. Удился! Помощь! Ага. Я уже здесь. Заодно и посмотрим, как будет лес передаваться потом при монтаже. О, какая елочка. Солнышко такое. Ой, какие-то сгнившие грибы. Ничего себе! Ничего себе! Бабок. А бабок, обалдеть! Я иду, вообще ничего не... И чистый! Класс! Слушай! Холодно, червяков нету. Холодно, да, червяков нету. Просто прям стоял вообще. И такой большой, прям на самом видном месте, на тропинке. Это наше единственное, то, что мы нашли, да. Ну, мы так-то и не искали, но мы рады. Слушайте, нашли один гриб и сразу же давай искать, а где еще? Ваня, сразу же азарт, да? Тут, смотрите, такое солнышко, вот такие березки очень красивые. Прям так все подсвечивается хорошо. Мы тут идем. Тут в березках обычно всегда красноголовики раньше были. Но сейчас, конечно, вряд ли тут что-то есть, но тут очень красиво. Вот еще бы хотя бы один найти какой-нибудь, и уже можно что-нибудь сварить, сделать. Ванек, ты куда пошел? На столб, наверное, посмотреть. У нас тут такая высоковольтка, тучка еще. Мы уже идем к домику. Будем сейчас топить печку и пойдем в баню. Тут у нас такая, видите, здесь косят траву для коров, для коз. Мы уже выходим. Такая красота. Вот там у нас гора. Скоро уже и этого не будет. Смотрите, как классно видно. Какой зум хороший. Класс. Да, у Ксюши тут целый набор. Папа у нас разбирается. Где бегемотиха? Не знаю. Где светофорник? Тут вот такие наклейки. Они многоразовые, такие толстенькие. Что мне не фокусирует. Вот конус.
Такие вот толстенькие наклейки. Их можно несколько раз клеить. Вон еще. Тут нужно все Ты искать. не туда стреляешь, что ты мне тут портишь? Еще вот такой пластилин, который можно кушать. Светофорник найди лучше. Он где-то тут был. Ты его Вот, тут найди. вот что они налепили с бабушкой. Двойной знак, Еще у нас есть такие пальчиковые краски. дорожный знак, Раскраски. Ксюша светофорник. кисточкой рисует. У нее кисточка, она А раскрашивает. ты напрягаешь. Ой, сейчас все наклеит. Молодец. Молодец, хороший мальчик. Вот эти пальчиковые краски. Вот раскраски. Всякие тоже. У них несколько наборов. Все, это вообще не отсюда уже. А, вот. Еще одного не хватает. Это Ксюша сегодня у нас. Где еще один? Малякова, Калякова. Докищи. Где экскаватор и мопед? Вот художество. Это сегодня она раскрашивала кисточкой. У них тут много всяких раскрасок. Я рисую пальчиками. Вон еще сколько водных раскрасок. Молодец, молодец. Как Ксюша клеит? Вон, бери вот у тебя еще здесь. О, вот так Ксюша наклеила. Молодец. Какие они, да? Тут что-то у тебя все слиплось. Это машинка, да? Что это? Это твой столик и стульчик. Ты будешь тут сидеть, да? Мы сейчас папа соберет тебе. Сейчас мы откроем все. Уже ждет, сидит. Да, ты уже растешь, тебе надо стульчик, столик. На. Ксюша, ой, ну-ка осторожненько только, да? Какой стол-то красивый. Смотри, тут зверята. Да? Ксюша, стул понравился? Такая сидит, такая вся занята, да? Такая важная, клеит. Да, на столик очень красивый, особенно красочная такая наклейка здесь и стульчик такой из клеенчатый, его можно помыть. Да, Ксюш? Какая красивая девочка. Это коробочка, да? С девочкой. А это что, ты массажик делаешь? Массажик делаешь, да? Маме поделай по ручке. А, ты себе, да, молодец какая. Да, что тут у тебя? Наклеила, молодец. Раскрасила все, да? Села, молодец. Массажер, да, Ксюш? Не проливайчика. С принцессками. Принцесска. Вот. Молодец, молодец. Вот такая машинка, да? Машинка. Баба наверх ушла. Катай машинку. Как ты машинку катаешь? Что? Куда? Будешь компотик пить? Бабу искать? В общем-то, ребятки, я вышла на улицу, сижу, монтирую влог. Ну, чтобы вечером этим не заниматься. А завтра и послезавтра решила себе устроить выходной. Так что 2 дня буду отдыхать. Но вы этого не заметите. Потому что у меня, говорю, уже видео вперед уже отсняты. Так вот получилось. Потому что сегодня за день вообще 2 части я засняла. То есть очень большой ролик был бы. Поэтому поделила на 2 части. И сейчас еще через полчаса только в баню пойдем. В общем-то, буду с вами прощаться. Всем пока, до новых встреч. Увидимся в новых роликах. Пока-пока. Было еще Ксюшины обновки показать. Вообще что-то я мало чего показываю. В общем, такие теплые штанишки. Это как раз сейчас ходить. Холодно, там поддевать куда-нибудь. Это пижама, кстати, она уже в кофточке от этой пижамы, но она еще большевата. Да, Ксюш? И из обуви тоже новинки. Это такие вот зимние сапожки, они под валеночки сделаны. Очень такие теплые. Размер, кстати, 24, но вот здесь вот 26, и они как бы меньше. В общем, не знаю, как в размерах вообще ориентироваться.
И такие еще сапожки красивые. Скоро носить уже с мехом. Так что такие новинки, еще обновки. Все, мы ложимся. Ложимся спать, а Ксюша одевает штаны.